Здравствуйте всем! Чисто до скрипа. Спринцевание и грязевые тампоны. Положительные и отрицательные стороны этих действий. С вами врач-акушер-гинеколог Любовь Рогозина, автор онлайн-школы «Климаксу нет». Вот несмотря на то, что протоколы лечения заболеваний согласованы для всех врачей одинаково, находятся те, кто по определенным причинам эти регламенты нарушают. И акушерство и гинекология, к сожалению, не является исключением. Ну, а кто-то у нас не имеет медицинского образования, имеет зато свою авторскую методику и, собственно говоря, рекомендует направо и налево какие-то свои умозаключения. Ну, и один вот из таких методов лечения многих гинекологических заболеваний на самом деле актуален до сих пор. Это спринцевание влагалища или вымывание влагалища. Причем, как часто я сталкиваюсь с такой ситуацией, что мало того, что спринцевание влагалища назначается при каком-то заболевании, да, при кальпитах, при воспалении, у нас есть женщины-любительницы вымывать из влагалища все просто так, когда у них нет никаких жалоб и симптомов. То есть и вплоть до того, что есть такие женщины, которые вымывают все это еще и с мылом. Ну и в результате мы получаем очень большие плохие последствия. Очень большое количество воспалений, сухости во влагалище, с которыми потом очень-очень трудно справиться. Итак, спринцевание водой. Сама процедура спринцевания представляет из себя как бы ополаскивание. Поэтому неудивительно, что самой большой популярностью в спринцевании пользуется именно вода. Ну и уже сказала, что для некоторых женщин это реально стандартная гигиена. Но, понимаете, спринцевание водой для большинства, это, конечно же, не лечебная процедура, это именно гигиена. А вот спринцевание специальными аптечными препаратами – это уже как бы лечебная процедура. Но тут интересный вопрос, да, когда же женщины у нас чаще спринцуются, нужно ли вообще это делать? Конечно же, чаще всего при заболевании инфекцией, передающейся половым путем, или при вагинальном кандидозе. И, в принципе, и доктор, и народная медицина твердит о том, что надо обязательно спринцеваться. И есть процесс женщин, которые, конечно же, применяют различные аптечные приборы и, собственно говоря, еще и в гигиенических целях. То есть мало того, что мы там воду куда не надо льем, так мы еще и лекарства куда не надо льем и когда не надо. Но, к сожалению, открою вам секрет, с помощью спринцевания нельзя вылечить ни одно гинекологическое заболевание. И аптечные сборы, даже несмотря на то, что вы приобрели их в аптеках, не принесут в лучшем случае никакого эффекта. Ну, в худшем может развиться аллергическая реакция. Ну, или ожог слизистой. Ну, или последствия в виде вагиноза. Спринцевание хлоргексидином. Тоже очень часто слышу от женщин, что, собственно говоря, хлоргексидином спринцуется, фурацилином, марганцовкой, мироместином, а перекись водорода тоже в этой очень красивой коллекции находится. Ну, смотрите, в инструкции во всех этих препаратах находится такая фраза, что их нельзя использовать на слизистых половых органов. Ну, а мироместин вообще по доказательной медицине не имеет никакого эффекта для лечения кальпитов. Ну и, ко всему прочему, ни один из этих препаратов не вылечит ни инфекции, передающейся половым путем, не избавит ни от кандилом. Это просто маркетинговый ход. Потому что грибковые болезни можно вылечить только противогрибковыми препаратами. А заболевания, передающиеся половым путем, можно вылечить только антибиотиками. А марганцовка и перекись водорода может привести к ожогам, повреждениям слизистым и ухудшению ваших симптомов. Но еще есть один интересный момент – это введение различных продуктов во влагалище. Ну, это не совсем спринцевание, это
Что я часто слышала? Во влагалище вводят для лечения бесплодия, эндометриоза, кист, эрозии. Ну, что я слышала? Это лимонная кислота, чеснок, лук, соль, петрушка, ромашковый настой, хлеб. В общем, короче, что туда только не запихают. По-другому сказать не могу даже. Вот для еды существует род. И подобные практики всегда приводят к воспалению и никаким образом не помогут нам в излечении. Поэтому не надо делать то, чего делать не надо. Ну и еще у нас есть такая замечательная вещь, как экстрим-чистки. На первом месте, конечно же, это грязь. Очень часто мы слышим, что надо вводить во влагалище грязевые тампоны, глиняные массы, тампоны с морской солью. Ну, вариаций реально очень много. Модные тампоны китайской медицины там, с какими-то лекарственными препаратами. Пользы нет, а лечение после подобного лечения, в кавычках, предстоит очень долго. Поэтому, понимаете, ничего из вышеперечисленного не поможет в лечении ни инфекционных, ни венерических заболеваний. Бактериям абсолютно плевать на пищевую соду и на ромашку. Влагалище не нужно мыть. Ни в коем случае его даже, я бы сказала, нельзя мыть. Просто достаточно ополаскивать половые органы спереди назад 2 раза в день без мыла. Влагалище, он не является наружным половым органом. Оно самоочищающийся орган. И при вторжении в микрофлору влагалища, при попытке все оттуда вымыть, появляется молочница, появляется воспаление, потому что вы вымываете не только плохие микробы, но и хорошие. Именно поэтому, если у вас вдруг появились какие-либо изменения, какие-либо жалобы, необходимо обращаться к врачу, который составит вам грамотное лечение, поможет избежать рецидива, а не заниматься самолечением в виде спринцевания, тампонов и других непонятных способов лечения из практики народной медицины. Несмотря на то, что я очень хорошо отношусь к народной медицине, есть моменты, которые делать нельзя. В первую очередь это мыть влагалище. Здоровья вам всем!